раскрывать секреты, те, которые сам узнаю, я обязательно с вами ими буду делиться. Во все свои конструкции я подключаю свет. Свет устанавливается вот в этом месте. И также, видите, под светом проем это приточный канал. Слева и вот справа. Так выглядит конструкция внутри. И вот такая вот топка. Видите, не только дно выполнено в форме елочки, но также и задняя, левая и правая стенка. Дно выполнено не плашмя, кирпич лежит, а именно на ребро. Таким образом, топка прослужит долгие годы. Ну и вид, конечно, более такой презентабельный. Здесь вы видите, еще дополнительно загладил этот зуб, получился. Нет ничего лучше, чем наглядная демонстрация работы двойного зуба. Видите, здесь засос воздуха идет. Поднимаем выше, выше, выше. И вот в самом верху также идет засос воздуха. Закачивается воздух. Работает камин с двойным зубом. Камин работает сразу. Как только вы его сделали, надо его лишь просушить. Просушку делают за несколько заходов. Потихоньку. Вот такой с заправкой. Допустим, по полчасика. Можно через каждый час просушивать. Можно вообще в течение суток высушить его. Главное, без фанатизма. Вот вы видите, при таком небольшом костре уже создается такая вот эжекционная тяга в верхней части арки. Ну вот, друзья, я такую сделал модель в миниатюре. Вы уже понимаете, что вот эта доска будет выполнять функцию второго зуба. Вот небольшой костер. Сейчас зажжем. Нам надо добиться, чтобы дым был. Вот когда большой напор костра, то есть огонь, когда, видите, он вверх летит и увлекает за собой весь дым. Когда показывают, что хорошо горит костер и мангал не дымит, это не показатель еще того, что правильно работает камин или мангал. Показатель правильной работы камина — это когда нет костра. Вот именно когда шашлык начинают жарить, в этот момент и надо проводить тест. Смотрим, как дым притягивается к этой плоскости. Вот так вот вообще хорошо видно, да? То есть основная задача второго зуба — доставить дым в сам дымоход. Вот, друзья, вы посмотрели такой вот видеоролик. Не знаю, насколько он был вам полезен, данный материал. Я сделал камин с двойным зубом. Даже, можно сказать, вот здесь вот еще третий находится. То есть 3 зуба. Рассказал вам немножко теорию. Есть у меня 3D проекты данных конструкций. Все мои проекты с двойными зубами.
Так что, пожалуйста, пишите на почту, на мой WhatsApp, Viber. Еще напоминаю, да подпишитесь, пожалуйста, кто не подписался. Обязательно ставьте лайки. Все, я с вами на этом прощаюсь. До новых встреч на моем канале Пламя. Желаю всем здоровья, удачи в бизнесе, в делах. Всем пока.